Черт, что это за камни? Бэтмакс, где это мы? Я не знаю. Валим отсюда, валим. Убегай, Бэтмакс, убегай, она за тобой гонится. Что это за гора такая? Не знаю, 3 камня и кристалл. Ну понятно тогда. Баба Таня постоянно угощает всех иван-чаем. А вы знаете, где она его берет? Ну конечно, покупает на сайте мойчай.ру. Большой выбор разнообразных товаров, скидки постоянным клиентам и система-копилка. Удобные способы оплаты и доставки. Здесь вы можете заказать разнообразные виды иван-чая, которые пьет баба Таня. мойчай.ру. Заходите и заказывайте. Ссылка в описании. Любомир рекомендует. Всем привет, друзья, с вами Любомир, это игра Scrap Mechanic. Сегодня со мной Бэтмакс, и в этом видео мы будем делать обзор на просто потрясающее обновление Дурф мода. Итак, этот мод называется The Mod Pack Beta, который, наверное, вы уже все знаете. Созданный Дурфом, Грега, MGM и Шиневиженом, соответственно. Итак, друзья, интересная пасхалочка и интересная штука, которая есть в этом моде, мы покажем вам в самом конце видео, поэтому досмотрите это видео до конца. Ну и, конечно же, подпишитесь на канал, поставьте лайк и нажмите колокольчик. А мы начинаем. Поехали. Бэтмакс, ты что туда забрался-то? Ну вот, этот, не знаю, телепортировался. Ну, вылазь теперь оттуда, нам мод надо обозревать как бы. Оп. Это ты как-то сделал-то это? Оп. Что происходит? Это подожди, ты проходишь, я не прохожу? Нет. Оно вообще полностью прозрачно. Слушай, это как это можно использовать? Как воду? Нет. Так это давно уже было, это из этого мода. Да? Но этот мод обновился, и сюда добавило много чего интересного. Да. Друзья, в конце этого видео мы вам покажем потрясающую штуку просто. Но сейчас давайте посмотрим, что здесь есть интересного и классного. Итак, самые крутые штуки, ну не самые крутые, одни из классных штук, это прыгающие шарики, мячики разнообразные. Смотрите, сколько их много. Почти все материалы, которые шарообразные здесь, они почти все теперь прыгают. Почему я их цепляю по 2, вы сейчас поймете. Итак, начнем с большого шара. Смотрите. Он прыгает, он теперь не просто падает так плашмя на землю, а он реально прыгает. Смотрим на маленькие. Черный не особо, зеленый. О, смотри, зеленый нормально, как лизун. Да, зеленый. А этот? О, розовый больше всех прыгает. И не провалился. Провалился под землю. Он исчез. Вон он сзади у тебя. О. И последний баскетбольный мяч. Я думаю, будет прыгать лучше всех. Нет, у него он прыгает как фиолетовый, видимо. Слушай, а он классно вообще прыгает. Не прекращает. Как я понял, вот это 3 это основы для разных мячиков. То есть вот это, например, у нас основа для бильярдного шара. То есть мы можем его просто покрасить, грубо говоря, и... Нет, я имею в виду основа для мододела. То есть он как добавил, вот у нас есть шарики, да, вот бильярдные. Вот они падают как черный. Ну да. То есть мы можем сделать, получается, с таким вот отталкиванием, грубо говоря, вот раз... Ой, этот вообще не отталкивается. С таким отталкиванием или прыгучестью можем сделать, ну, точнее, мододелы могут сделать разнообразные, там, не знаю, снаряды там и прочее. Все, что вам понадобится. Так, но это не все, друзья, это не все из обновок в этом моде. Также здесь есть много чего интересного. И я сейчас по традиции сделаю... Давай сделаем деревянный стенд по традиции. Что тут? А можем сделать стенд деревянный из блоков мода. О, давай. В конце вот это мы и покажем. То, что я как раз и хотел сказать. Подожди, не из тех, которые, помнишь? Бу-бу-бу-бу-бу. Подсказочки. Черные? Да, давай. Ну, сейчас мы сделаем из картонных блоков. Вот они, черные картонные блоки. Где солнце, кстати? Солнце правильно. Все правильно. Солнце с той стороны. Черные картонные блоки, и на них будем смотреть, что там появилось. Кроме шариков. Ну давай, Бэтмакс, остальное у тебя в инвентаре. Ну еще вот такие рогалики появились. О, вот это Тор. Вот это я не знаю, как называется. Это я знаю, называется Тор. Это... Тор с вытором. Это колесо, торовое колесо. Блин,
Блин, прикинь, будет реально прыгучее колеса. Мы же можем сделать из этой штуки колеса. И машина... Это, походу, похоже на ленту Мёбиуса. Слушай, она, походу, все больше и больше от... Да, это и есть лента Мёбиуса. И она все больше и больше прыгает, у нее прыгучесть с каждым разом все больше увеличивается. Но если она криво падает, то, соответственно, не... Но строго вверх. Ладно, Да, давай... прикинь, вот это на машину нацепить. Дай Как у бог тебя шеи. машина будет прыгать. Сейчас проверим, кстати. О. Сейчас попробуем нацепить на машину эту штуку. Так, зеленая, кстати, вот эта зеленая для машин лучше всего. Розовая я бы просто не цеплял. Лови розовая. Ладно. Ее поймать надо. Белая смотрим. О, белая вообще падает тупо. Я не знаю, может она пружинить будет как-то, но белая абсолютно не пружинит. Давай попробуем зеленый поставить на машину какую-нибудь. Сейчас я заспавню тачку. Да, блин! Удались. Модов нет. Не-не-не, дело не в модах. У меня тачки есть без модов, не вопрос. Сейчас, так, набираем. Или просто посмотрю свой инвентарчик. Может, сейчас что-нибудь найду. А вот и тачка. Вот эта тачка нам как раз подойдет. Ну что, давай попробуем. Зеленую цепляем, да? Ну, давай, да, стандартная зеленая. Давай Ну, это не зелёную. стандартная, мне кажется, будет лучше всего. Давай на ту сторону. Ой-ой-ой. Я хочу проехаться. Хочу посмотреть, что будет. Подожди, на эту сторону нацепим, так. Ой, Не так немножко. Ага. вот так вот, да. Тут, вот слышишь, так. наверное, надо было машину выбрать без амортизаторов. Скорее всего, да. Да, потому что амортизаторы просто покрывают, гасят это все. Ну, проедемся, попробуем. Слушай, она очень мягенькая. Что я могу сказать про эту подвесочку? Она очень мягкая. Она гиперплавная. Слушай, надо покрасить черный цвет. И давай возьмем машину, наверное, без подвески. Есть у тебя что-нибудь без модов, без подвески? Потому что с Нет. подвеской все-таки фигня. Все какая-то. плохо. В смысле, все С плохо? этим. Ну, с постройками. Ладно. Удаляем эту машину. Ищу машину без подвески. А вот она. Или она тоже с подвеской? Это... А можно убрать подвеску просто. Пружину. Ну, да, можно убрать. Просто попробовать прямо ехать, чтобы недолго строить. Посмотрим, как она будет просто прямо ехать. Это что такое? Что? Знаешь что? Ставь ту, которая была, мы у нее просто подвеску на максимум поставим. Да не, фигня, все равно будет Нет? лагать. Давай попробуем без подвески, да, полностью. Ну, Вот, в повороты тут уже есть, в повороты впихнуть вот просто. Давай я повороты сделаю, а ты иди там сделай. Сейчас мы сделаем. Если найдем подшипник, конечно. Подшипник найти, это задача непростая. Ну, тогда было бы все так просто. Да не надо так низко делать, сделай как стандартно. Вот, я подшипники поставлю, не переживай. Мы тут вообще мод обозреваем или строительством занялись? Не, видишь, она не влазит сюда, надо на один блок ниже. А, ну ладно, ты был прав. Делаем на блок ниже. Вот так вот. Вот так вот. Потом Вот так вот. Вот так вот. так вот. Вот Вот так вот. И вот так вот. А я ставлю подшипники. А ты ставь потом зеленую жижу эту. И можно покрасить черный цвет. Чпуньк, чпуньк. Опа, опа, опа. Так, ну Оп. что, покрасим в черный цвет. И будет настоящее колеса. Смотри, они красятся нормально. Ну, Слушай, это же машина полноценная теперь у нас с поворотами, да? Опа, ну-ка, садись, поехали. Смотри, щас повороты дадим. работают, все работает. Такие бублики прикольные. Поехали. А что она не едет? А может движку подключить? А, да, я думаю, если подключить движку, будет лучше работать. Ага, ну-ка попробуем. Вот. Короче, в принципе, то, что... О, видишь, без подвески это лоурайдер. О, да, Воу-воу-воу, да. полегче, Прыгает, полегче. прыгает. Слушай, Давай нормально. попробуем. Давай пробуем белый поставить, в чем у них прикол. А белый вообще никакого прикола, по-моему, нету. Ладно, Так, давай ну, их же белый. добавили зачем-то. Ладно, подъезжай. Попробую подъехать нормально. Эй. Так, пробуем на белых. А мне кажется, белые, они просто какие-то скользкие и все. Они ну, тупо скользят. наверно. Дрифт, что ли, колеса, или вообще не знаю для чего это. Это не колеса. Ну, в общем, это похоже на колеса, я бы сказал. Но едет так себе. То есть это надо разогнаться обычными колесами, потом резко ставить эти колеса. Ну, я не знаю, в чем идея, но это надо уже узнавать у Дурфа у самого. Видимо, да. Да. Поэтому продолжаем дальше. Так, машинку удаляем, а Бэтмакс пока достает следующие ништячки интересные. Так, ну что это такое? Что такое?
Это блоки, которые добавили. Так, это разнообразные текстурные блоки. На самом деле они абсолютно ровные, но если смотреть вот с этой стороны, кажется, что настоящая лава. И как вы думаете, вот эти вот блоки, которые у нас вот такого цвета, имеют ли они такую же пружинистость, как и остальные блоки? И для этого, как и сами вот эти все шарики, для этого нам нужна машина, для того, чтобы проверить. Как ты думаешь, с машиной это сработает или нет? С машиной, может быть. Ну, давай проверим, она отпружинит или нет. Бум-бум. Ну да, по-моему, она пружинит. Не, подожди, надо попробовать вот так вот. Просто поднять на лифт. Да, давай, отпусти. Нет, у меня тут здесь амортизаторы, поэтому оно как-то не особо. Не, скорее всего, амортизатор. Она усиливает прыжки шариков. Именно то, что само прыгучее. А попробуй такой же материал, еще такой же материал. А вот я этот. Не-не-не, этот понятно будет прыгать как сумасшедший. Давай поставим просто... Давай вот кубик сделаем. Слушай, вот шарик, самый плохо прыгучий шарик. О, да, усиливает. То есть розовый материал, он становится как такой ластик. Наверное. Так, и сам материал, с самим материалом посмотрим, что... Ёшкин помидор! Да, вот он... Ой, ё-моё! В космос улетело! Что-то там еще полетело в космос. Не, вот это кубик. А что там в космосе еще? Видел? Не, это шарик летает. Короче, что-то там в космосе... удаляй. Сейчас посмотрим, как если удалить. Что будет. Ой, он что-то отпрыгнул куда-то. Так, ладно. Все, это все удаляем. Чпуньк. Так. Удалим. Чпуньк. Зеленый, соответственно, усиливает, я как понял, меньше. Ну да. А если мы... Подожди. А если мы зеленый и вот так. Пиум. Не, фиолетовый... О, кубик летит, смотри. Где? О, бум! И сквозь землю провалился. Вот он. Так смотри, он сам, получается, сам прыгает от земли, отбивается. Он будет постоянно. Да. Его можно, короче, лови его, чтобы он тут не устроил апокалипсис нам. Было бы чем поймать. Вот так. Так, дальше. Что у нас дальше? У нас еще много всего интересного, а у нас уже прошло 12 минут. Зеленый материал будем делать, нет? Что? Зеленый материал. Не надо. Понятно, что будет прыгать, как сумасшедший. Так, ну и напоследок, что у нас там осталось? Самое вкусное мы оставили напоследок. Ну, значит, 2 текстурных и... Это понятно. Что мы вкусное оставили напоследок? Показывай. Нет, он добавил еще оружие. Блин, я думал уже все, это будет длинный мод. Длинное видео. Новое оружие, да. И... вот эту штуку. Не, ну эту штуку мы уже видели. Классная штука. Это как в Майнкрафте ламы, только... Пиньята. Это... Да. Она, по-моему, так называется. Ну, неважно, я называю ее лама. Я хотел оружие оружием, я хотел вот с этим стеночкой показать секретик там. Ну и, ребята, конечно же, вы все видели на видео, на значке видео огонь. Поэтому без огня у нас не обойдется. Огонь у нас находится... Сейчас покажу. Бэтмакс, где у нас находится огонь. А вот находится у нас огонь и метеорит. Пока Бэтмакс... А чё пушка? Чем стреляет? Пушка, я как понял, стреляет липучками. То есть она выстреливает, прилипает, и через какое-то время она взрывается. Угу. И есть еще метеорит, друзья. Самый настоящий, крутой метеорит, который может зажечь все, что угодно. Вот, например, зажжет ли он это стекло? Мне кажется, оно невидимое, ну точнее оно видимое, но не проницаемое. Но зато он может зажечь вот это все. И сейчас будет круто. Сейчас, подожди. А еще метеорит прыгает. Метеорит еще может прыгать. И у нас есть полноценный костер, который мы можем просто левой кнопкой мыши, просто, точнее, на букву Е включать и выключать. Друзья, это вообще классно, это потрясающе. Бэтмакс, почему не зажигается вот эта вся ерунда? Мне кажется, потому что он прилеплен к нему. Вот я могу поджечь, да, вот так. Вот так может. Вот что мы вам хотели показать. Метеорит — это классно, мы с метеоритом будем снимать еще видосы. Конечно, тут еще много всего интересного в этом моде, просто все сразу не обозришь, как говорится.
Но основные штуки мы вам показали. И вот это, конечно, красота. Это просто... Ой, я что, загорелся, что ли? Я что, я загорелся? У меня пуканчик горит, пуканчик. Все горит. Пуканчик. Блин, ну это круто. Звук поменялся. Да, звук взрывов стал такой прям вот этот вот загорание. Бэтмакс, зажги еще раз. Бэтмакс, жги! Поджигаем Своим пуканом полностью поджигает весь картон. Этот картон горит просто потрясающе. Смотрите, как классно он горит и какие взрывы. Обалденно, слушайте, это четкое. Вот это мне нравится. И сам огонь, вообще пламя, вот это, то, что от него можно... Ну а почему от него остальное, кстати, ничего не загорается? Дерево от него, кстати, загорается или нет? Загорается. Нет, вот, я имею в виду от самого костра. Вот смотри, если я над костром дерево поставлю и потом уберу костер. Горит! Горит! А чё на картон тогда не зажгло, когда я здесь поставил? Нет, видишь, видимо, он не поджигает блоки, с которыми скреплен. Так... Вот, скорее всего, так. А он и не был скреплен? Нет, он был скреплен. Был скреплен. И метеорит то же самое, да? Да, и метеорит. Ой, я то... Вот если бы ты его отдельно поставил и пнул бы, вот давай пнем в картон. Вот здесь вот. Да, я думаю, все будет нормально. Просто для того, чтобы это проверить, просто берешь картон, самый обычный. Смотри, вот. У меня есть метеорит, и я сейчас его толкну. Так смотри, вот про самый простой способ. Просто картон точно так же сделать, как я изначально сделал. Вот так. Оп, а потом огонь удалить. Видишь, горит. Все нормально, горит. Хе-хе-хе. Друзья, ну на этом все. Друзья, на этом все. С вами был Любомир, со мной Бэтмакс. И мы сегодня смотрели Dwarf Mod The Mod Pack Beta. Обязательно подписывайтесь на этот мод и стройте свои потрясающие построечки. Также подписывайтесь на канал, ставьте лайки и нажимайте колокольчики, чтобы получать своевременные уведомления. Всем пока! Всем пока!